ничего не могу сдвинуть, потому что есть сам под этот краник. Давай как-нибудь договоримся. Вот как-нибудь договоримся с тобой сегодня. Без истериков. Купание все равно никто не отменит, Сэми. Грязнулей ты точно ходить не будешь. Не кричи. И в уши сейчас будешь мыть свои грязные. Это я взяла просто заднюю ножку помыть. Как же ты не любишь, чтобы трогали твои задние лапы. Подожди, не убегаем. Нет, нет. Никто не сбегает. А ножки ты будешь мыть, Сэми. Ну не поворачивай ты этот умывальник. Куда его уже отсюда? Пока ты его не выломал. Не ори. Мыть надо пальчики. Вот псих. Вот ты психологи сегодня. Как с тобой сегодня быть? Ну-ка тихо. Тихо, я сказала, не ори, не ори, не ори. Да. Так, давай тогда сделаем по-другому, раз ты такой мне сегодня настроенный. Будем, подожди. Давай в тряпочку и пойдешь сейчас уши. Тогда все равно уши ты будешь чистить при любом раскладе. Давай. Ушки. Ушки. Я знаю, что ты не любишь их чистить, а надо. Ой, ой, ну вот как мы их чистить, он начинает их. Ладно, давай другое ухо. Чтобы уж это сейчас чесать. Так, не дашь мне уши почистить твои? Ушки надо чистить. Ну, будет как грязнулька ходить. Ой, аж зубами скрипит, капец. Так. Выкидываем. Сиди, сиди. Дальше ушки чистим. Что ты думаешь, на этом все? Не, красавчик, так дела не делаются. Ой, не скрипи так зубами. Так скрипит зубами. Это от страха или, может быть, ему больно? Я не знаю, ну, ему просто за лапу возьмем, верещит, как будто ему ее оторвали. Это, наверное, вот сейчас он рычит. Кто-то писал, что это такое. Это от страха. И зубками прямо скрипит. Ушки должны быть чистыми. Ой, как он скрипит зубами, капец. Сиди грязнуля. Уши надо чистить. Давай. Пока сиди в этой. Может, в тряпочке спокойнее будет ушки чистить. Ой, заскрипел. Скрипит зубами от страха. Сами вообще ничего больно не делаю. Не прикасайся, но такой страх. Вот это ты скрипишь. Не скрипите так. Вы что, Сэми? Так страшно, ребенок тебе ухи чистить. Ой, заскрипел. От страху. Ты трусиха. Никто тебе никуда лишнее не всунет эту палку, не бойся. Опять заскрипел. Почему сфинксом так вот делать? Я не знаю, все как-то так скрипят зубами от страху. Ты мужик, ты должен быть смелый. А это всего лишь ухо, которое я аккуратненько буду чистить. Понимаешь, Сэми, аккуратненько. Поэтому не скрипите так от страху. Все, давай еще последний штрих, чтобы ты уже вообще был красавец-мужчина. Ой, этим боится ушки чистить. Боится ребенок ушки чистить. Думает, ему там что-нибудь не туда засунут. Я вообще туда далеко сами не лезу. Там надо просто чисто этим ваткой. А, ты боишься уши чистить. А что ты не боишься тогда чистить, если ты даже лапу вот не даешь? Ну куда всеми уже 4 полез? Что можно у вас тогда мыть, если у вас все неприкосновенно? Ни лапы, ничего. Не ори. Не ори. Не ори, надо лапу вытереть. Скользкий пол. Убьешься, вот сейчас прыгнешь отсюда. Не ори. Задние надо вытирать.
Кто такой недобрый сегодня? У кого совсем недоброе утро? Сэмми, у тебя недоброе утро сегодня? Совсем недоброе? Ну все, уходи.